На нашем канале Хорошие новости, в прямом эфире. Так, и эти новости звучат каждое божье утро, в одно и то же время, 8.00. Новость хорошая, потому что мы обращаемся к живому Слову Божьему. У нас нет электричества, отключения, поэтому, я думаю, трансляция, ну, вроде идет, можете написать, идет или нет, слышно или видно, как меня. А я попробую, значит, поприветствовать, кого могу уже увидеть. Александр Тришин, вижу, Кирилл Нуфриенко, доброе утро, Ира Ледовская, Саша Мартынченко вместе с нами, Константин Кособоков, так, Владимир, вижу, Марина Медведева, церковь Благодать благодарит за вашу поддержку. Дмитрий Трубка есть. Так, Микола Погребняк, Олег Волошин вместе с нами, Саша Мартынченко присоединяется. Сергей Калинин. Ми. Это Матфея 6.33, доброе утро, доброе. Это, наверное, Сергея Стрижный, да. Григорий Воловей, доброе утро. Симона Дичева, Андриан Близников, зарубежье, Дарек, далекое, ну и близкое. Так, Михаил Бондаренко, Барбой Наталья, Александра, Барба Ускас. Вот так. Литва приветствует вас, семья. Слава Богу, и вам большой привет, огромный с Украины. Молимся вместе. Евгений Бурлаков присоединяется слава Богу, еще могу кого-то увидеть или не увижу. Да, Григорий Володимирович, так, Литва приветствует. Так, да, пишите, можете общаться, писать, комментарии, общаться друг с другом. Александр Сподин, доброе утро. Константин Кособоков, доброго ранку. Итак, обращаемся к Божьему Слову. У нас сегодня 5 декабря, уже пятница, и у нас есть Священное Писание, у нас есть план чтения Библии. Мы читаем одну Главы из Нового Завета и две главы из Ветхого Завета. Три главы в день с утра. Десять минут делаю краткий обзор. Ну а вы уже читайте, как вам лучше. Я сегодня утром проснулся, э, света нету. Э, встал, одел очки, там, пошел умылся, э, побриться не успел. Там, причесался, переоделся, сел читать Слово Божье. Но вот не вижу буквы и все. Думаю, вот это да, началось пришла она или приходит старость, что уже ничего не вижу. Пробовал, пробовал там как-то, ну не получается. А потом осенила меня мысль, хорошая новость пришла, я не те очки одел. Фух, одел другие очки, выдохнул, думаю, вот никогда не надо спешить делать поспешных выводов. И сразу все наладилось, зрение хорошее, то, что нет света, думаю, да, слава Богу, главное, что зрение есть. Вот так часто и мы. Итак, послание к Римлянам, вторая глава, Апостол Павел. Вчера мы читали, прочитал, сказал нам первую главу, и мы все согласились, согласились, что все грешники, все, что они заменили истину Божью, что их Бог предал превратному уму, что они не заботятся иметь Бога в разум, что они исполнены всякой неправдой, блуда, мужеложники, скотоложники. Да, я так говорю, прочитал, думаю, вот это ужас, ужас. До чего себя довели? Куда катится мир? Весь мир лежит возле, и все идут в одно место. Но, а вторая глава начинается так. Итак, и апостол Павел разворачивает то зеркало, разворачивает на меня. Итак, неизвинителем ты, всякий человек, судящий другого, ибо тем же судом, каким судишь другого, осуждаешь себя, потому что, судя другого, делаешь то же самое. Я за голову взялся, думаю, вот это да, но я-то понимаю точно, кто грешник, я понимаю, куда надо идти апостолу Павлу, ему надо проповедовать идти, куда? Гомосексуалистам, идти в публичные дома, идти в наркопритоны, там грешники, там уж люди, я-то при чем? Причем я, я же не такой, как они все. Вот эта молодежь в татуировках, в пирсинках ходит. Я же ни, ни одной наколочки нет а? а вот эти коррупционеры, которые сидят в Верховной Раде. Но я же не такой. Я никого в своей жизни не убил. А утром сегодня проснулся и проклял в мыслях всех энергетиков. А это не равносильно тому, что убил всех. А? И он говорит, Павел, чем ты лучше, Андрей, тех, которые записаны в первой главе? Или на человека глянул, говорит, так, что, кто это, посмотрите на него, он же не рожденный свыше. И убил человека, Библия говорит. Только подумал и сказал на брата своего, это равносильно убийству. Ты такой же самый, ты такой же самый, как и эти все люди, все одинаковые. И те, которые оправдываются себя законом, и те, которые находятся вне закона. Все одинаковые. Написано, ибо нет лицеприятия у Бога. Для Него мы все одинаковые. Вот ты называешь себя верующим, иудеем, и успокаиваешь себя законом, и хвалишься Богом, и думаешь, с тобой все хорошо. И знаешь волю Божью, и разумеешь лучше, научаясь из закона, и уверен в себе, ты про себя, наставник еще, невежда, учитель. Библию читаешь, перелистываешь. Как же ты, уча другого, не учишь самого себя? Библия дарна для каждого из нас, чтобы мы видели там себя. Она как зеркало. Она указывает, что мы одинаковы все. Независимо, какой мы национальности. Независимо, сколько лет мы ходим в церкви. Это все живет в каждом человеке. И написано, проповедуя не красть, крадешь. Крадем, конечно, крадем. Просто мне не приходило в жизни взятки давать никому больших объемов, и мне никто взятки не давал. Вот поэтому я обвиняю тех всех взяточников. Но есть выход написано: ибо не тот иудей, кто по наружности такой, и не то обрезание, которое наружно по плоти, но тот иудей, кто внутренний таков, и то обрезание, которое в сердце, по духу, а не по букве. Ему и похвала не от людей, но от Бога. Похвала тому человеку, который видит, видит свою несостоятельность, видит свою нужду в Боге, в спасении, в Иисусе Христе. И он это видит не один раз, когда 25 лет назад обратился к Господу, и Господь ему даровал покаяние, а видит это каждый Божий день. И ему нужна милость, ему нужна благодать для каждого времени, для каждодневной помощи, поддержки. В Украине идет тяжелая война, мы все переживаем, люди страдают, погибают люди, летят ракеты баллистические, летят шахеды, навыдумывали столько оружия. Как в этом жить человеку? Мы обращаемся, обращаемся к Богу за помощью, с уверенностью, что Он слышит и отвечает на молитвы своих детей, что мы сегодня дети Божьи, по вере в Иисуса Христа. Потому что Он единственный, кто умер за наши грехи, был погребен и в третий день воскрес для нашего оправдания. Это Бог, и нет другого имени данного человеком, которым набежало бы нам спастись. И этот Бог сегодня прибывает, прибывает, прибывает вместе с нами. Этому Богу мы молимся. Он наш утешитель, он наш ходатай. И никогда мы не бьем себя в грудь и говорим, Господи, как фарисеи, я не такой, как этот мытарь. Я все делаю правильно в жизни и оправдываем себя. У, опра... у Бога нет оправдания, у него нет лицеприятия, он смотрит на всех людей одинаково. И каждый из нас не лучше, чем кто-то другой в Энделеке, в Притоне или где-то в другом месте. Мы все одинаковые. Но во Христе Иисусе мы дети Божьи. Поэтому мы посланы в этот мир, чтобы помогать и спасать и служить этим людям, а не превозноситься перед другими, перед язычными, перед теми, которые не знают Бога. Книга Левит, 7 глава и 8 главы. Ну, я не знаю, читают верующие эти книги, но мы читаем. Книга Левит здесь еще указание о жертвоприношениях. Здесь написано в точности. Написано очень подробно, очень в деталях и записано по Слову Божьему, так как сказал Господь Иисус Христос делать. И здесь пять основных жертвоприношений, я их прочитаю, может запомните, 37 стих, вот закон о всесожжении и о приношении хлебном, о жертве за, хлеб, за грех, о жертве повинности, о жертве посвящения и о жертве мирной. Вот эти жертвы сегодня уже никто не совершает, потому что нет храма. Иудеи ждут восстановления храма и читают книгу, Левит очень в точности. Они ждут, что будет, будут там потом совершать эти действия, жертвоприношения. Но сегодня для нас, для нас, Христос, и Иисус, является совершенной, окончательной, последней, лучшей жертвой за все наши грехи. Он пришел на эту землю для спасения всего человечества. И он стал тем ягненком, который закон за наши грехи, был умер, погребен и в третий день воскрес. И книга Левит 8 глава. Здесь Бог устанавливает, сам устанавливает. Не так, как нам хочется, не так, как хочется людям, но он сам устанавливает служение священников. И здесь описан целый Божий порядок, как это делать. Как это делали в Ветхом Завете. Делали это публично. Определенные были одежды, было омовение, было помазание маслом. Помазание маслом как символ. Символ будущего, символ пришествия Святого Духа. Обязательно приносилась жертва за грех, потому что все священники были грешны. Надо было приносить жертву за грех. Помазание кровью написано, как это делалось. Помазывал кончик, край уха помазывался еще, помазывалась рука и нога, чтобы священник мог слушать Слово Божье, вот как мы делаем сейчас. А мы все являемся в церковь сегодня, мы все священники Иисуса Христа. Чтобы мы слышали Божье Слово внимательно, много слушали, изучали, вникали рука, чтобы руки вот эти уже не воровали, не крали, а служили на дело Божье, делали добрые дела и ноги, чтобы ходили в дом Божий, чтобы ходили путями Господними. Но сегодня пришло время, пришла полнота, и сегодня нашим первосвященником является Христос Иисус. Он первосвященник будущих благ. Он однажды вошел во святилище не с кровью козлов или тельцов, а со своей собственной кровью и приобрел для нас вечное искупление. И мы помолимся вместе нашему Богу во имя Иисуса Христа. Спасибо, Отец Небесный, за это утро, когда ты собираешь свой Божий народ для Слова Божьего и для молитвы. И мы молим тебя за наших воинов, защитников. Просим мужества, стойкости, верности для каждого из них. И самое главное, Господь, мы ждем победы. Победы над агрессором. Верни наших ребят, девчат, капелланов, волонтеров. Верни их домой живыми, к своим семьям, к родным и близким. Благослови наших верных миссионеров, проповедующих радостную благую весть за пределами нашей страны, а также все церкви Христовы по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Сегодня в 16.30 молитвенное собрание, в 18.00 библейский колледж в Малом Зале. Да благословит нас Господь мирного и тихого дня и хороших встреч с людьми. Спасибо всем.